Друзья, всем привет! Сегодня будет интересное видео. Ну, как интересно, оно будет короткое, но оно будет, в принципе, интересно. Мы сегодня будем избавляться от лишних скрипов в центральной тоннели. И я хотел поменять пленку. Вместо глянцевой, у меня глянцевая стояла на центральном дисплее и на центральной консоли, где туннель. Я ее снял и хочу поменять на матовую, так как на глянцевой остаются отпечатки пальцев. Давайте смотреть. Что, друзья, будем обклеивать вот такой вот уплотнительной пленочкой. У меня их 2 штуки. Я надеюсь, одна хватит. То есть будем избавляться от этого звука. Оно уходит все и скрипит. Ну что, начинаем разбирать. Берем лопаточку и начинаем с боков. Сейчас я покажу. Открываем бардачок, чтобы нам было удобно. Здесь сбоку заводим лопатку. Вот сюда. Так, с одной стороны отщелкиваем. И также с другой. Отщелкиваем аккуратненько с боков. Вот, чтобы не сломать клипсы. Дальше. Вот это вот центральную. Здесь тоже клипсы. Мы ее поднимаем наверх. Потихонечку убираем штекера. Вот мы ее сняли. Будем обклеивать вот здесь вот по контуру. И скорее всего куда-нибудь вот сюда вот еще тоже заведем. Дальше нам потребуется отверточка, чтобы снять блок управления климатом сенсорный. 2 самореза здесь и по одному с каждой стороны. Здесь также отсоединяем штекер. Здесь матовая пленочка, но она уже такая не очень. Я сейчас сниму прям и буду клеить сюда новую. И заодно тут тоже буду клеить новую пленочку. Она мне уже пришла. Ссылку на пленку и на продавца я оставлю в описании. Продавец очень хороший, продавец все понимает. Если, к примеру, вам нужна пленка с запасом, там, побольше, вы пишите продавцу, то что вот я хочу заказать пленку,
и мне нужна там чуть-чуть побольше. Без проблем, продавец выполнит ваше пожелание, отрежет пленку по вашим размерам, по вашим желаниям и обязательно вам все хорошо упакует и отправит. Так, мы его тоже сняли, то есть обклеивать, наверное, я буду внизу, хотя посмотрим. По большей части у нас скрип идет отсюда, потому что здесь очень много соединений пластиковых. Даже вот так вот ее делаешь, она вся скрипит. Так, ну по скрипу у нас что здесь еще может быть? Вот здесь, где подстаканник, здесь вот она вся на защелочках, вот на таких, где защелочки идут. Сейчас я их маленькой отверточкой поддену и буду потихоньку снимать. Вот такое вот количество защелочек вот здесь. Их очень много. Так нудно их вынимать. Вот, что, обклеим тогда тоже вот здесь вот. Потому что это самое скрипучее место. Сразу уберу. Нет, я уберу пленочку потом. Так, вот здесь. Что у нас здесь? Здесь у нас все спаяно. Ну что, давайте начинать. Так, ну что, друзья, вот так вот получилось. Здесь с краев обклеил, где подстаканник, тоже вот так вот по периметру. Сделал надрезы под крепление, завернул сюда вот вовнутрь и с этой стороны лишнее отрезал. Все, теперь сейчас будем собирать все обратно и смотреть, как у нас это все получилось. Здесь вот. Чуть не забыл про блок климата.
Ну что, ребят, очень плотно все сидит. Прям вот очень-очень. Вот, я ее двигаю. И ни одного шума. Ни одного шума. Так, ну что, снимаем старую пленку. Она здесь стоит глянцевая. Она оставляет очень сильно отпечатки. И я хочу поставить матовую. Матовая мне уже пришла. Что, ребят, продавец мне прислал защитную пленку матовую. Продавец, упаковочка. Открываем аккуратненько. Упаковано все достаточно хорошо. Внутри также есть инструкция и влажные, то есть спиртовые салфетки. Спиртовые салфетки, инструкция по оклейке. Сама пленка. Ну что, друзья, приступим. Клеить я буду с помощью фиксирующего геля. Фиксирующий гель специально для такой пленки. Все пленочки подогнаны под размер. Резать ничего не надо. Даем ей чуть-чуть подсохнуть.
Так вот получилось. Переклеил здесь тоже матовую пленку. Наклеил здесь был глянец на экране. Вот здесь тоже везде мат. Вот здесь вот везде. Здесь вот есть еще пузырики, надо их потихонечку по мере высыхания пленки. Эти пузырики буду выгонять, потому что здесь очень много углублений. Вот, и по мере высыхания пленки ее надо вот так. То есть это, если был бы фен, это было бы все гораздо проще и быстрее. И вот по мере высыхания мы будем туда заталкивать. Идеально смотрится, не оставляет отпечатков пальцев. Вот. А глянец весь оставлял. Также экран. Все отлично. Кстати, панель, она не скрипит. Вот я ее дергаю. Вот здесь вот видно уплотнитель. Это можно лезвием вот так вот срезать по периметру везде. А в остальном сидит все очень плотно, все очень хорошо. Всем спасибо.